замначальника строительства Чернобыльской атомной. Возникала опасность термоядерного взрыва. То есть тогда стал вопрос о том, отселять Киев или не отселять. Поэтому было поручено мне набрать и группу добровольцев, прорезать отверстие в этот бассейн Барбатер. Картинка, конечно, была очень удручающая. Дираторная эта все минусовые отметки были залиты радиоактивной водой. Прострел был тоже где-то около тысячи рентгенов. Резали 4 дня, спали там, уходить нельзя было, поэтому сняли, где возможно деревянные двери, поселили на дверях, спали. Когда прорезали, там оказалось чисто. Тихо, мирно, спокойно, в общем, это как гора с плечей, вздохнула вся правительственная комиссия, Киева отселять не надо.